Китайские власти продолжают скрывать от международного сообщества религиозные преследования уйгуров. Исследование уйгурской службы РФА в регионе показало, что те немногие мечети, которые уцелели после разрушений последних лет, были закрыты, а большинство религиозных лидеров по-прежнему находятся в тюрьме, и оба этих фактора сделали невозможным богослужение в Рамадан в регионе. Директор комитета, с которым беседовала РФА из уезда Гюльча, сказал, что он не знает, что такое таравих, и что в деревне, за которую он отвечает, нет мечети, поэтому говорить о молитвах таравих в этой деревне невозможно. Товарооборот Казахстана с Китаем растет, причем значительную его часть составляют сделки с Восточным Туркестаном. Министр торговли и интеграции Казахстана Арман Шакалиев обсудил вопросы укрепления торгового сотрудничества и открытия торгового представительства Казахстана в Урумчи с членом Политбюро Центрального комитета Коммунистической партии Китая Ма Сингруем и официальными представителями Синьцзянь-Уйгурского автономного района, сообщает агентство Казинформ. Объем торговли между Казахстаном и Восточным Туркестаном превысил 20 миллиардов долларов, что составляет 64% от общего объема торговли Казахстана с Китаем. В первой половине 2023 года наблюдался рост более чем на 40%, что сделало Китай важнейшим внешнеторговым партнером Казахстана. В свою очередь, Казахстан хранит молчание по поводу геноцида Китаем уйгуров и казахов в Восточном Туркестане. Согласно новости, опубликованной 16 марта на новостном сайте China Watch, утверждается, что иностранные компании постепенно начинают покидать страну из-за ослабления китайской экономики. Недавно компания Bridgestone, крупнейший японский производитель шин, объявила о закрытии своего завода в Шэняне, в результате которого тысячи китайских рабочих останутся без работы. Кроме того, среди всемирно известных компаний, покинувших Китай в прошлом году, завод по производству фотоаппаратов Canon, завод по производству телевизоров Samsung, линия по производству фотоаппаратов Sony, линия по производству ноутбуков Toshiba, завод по производству фотоаппаратов Nikon, платформа по производству электроприборов Amazon и социальные сети LinkedIn в Китае объявили о своем решении уйти. Американская коммуникационная платформа Minsk Group в Китае, Центр разработки программного обеспечения, японский исследовательский центр Astellas Pharmaceutical Group в Китае перенесли свои производственные цепочки в Таиланд и на Филиппины или вернулись на родину. Стало известно, что президент Российской Федерации Владимир Путин отправится в Китай на встречу с Си Цзиньпином в рамках первой зарубежной поездки после избрания. Было заявлено, что Путин отправится в Китай в мае, чтобы встретиться со своим коллегой Си Цзиньпином. Визит Путина состоится до запланированной европейской поездки Си Цзиньпина. После депортации в 1944 году крымские татары стали меньшинством на своей родине в результате геноцида и даже сегодня не чувствуют себя в безопасности из-за действий российских властей. Налеты на дома и мечети, запугивания, различные репрессии, административные штрафы, аресты активистов и нападения на общественных деятелей – все это стало обыденностью в Крыму. Министр иностранных дел Канады Мелани Джоли заявила, что канадское правительство прекратит продажу оружия Израилю. Выступая в газете «Торонто Стар», Джоли сказала, что хотя предложение, принятое Палатой общин по Палестине, не является обязательным, канадское правительство отныне прекратит экспорт оружия в Израиль.